Нездорово? Да. Здравствуйте. Украинский город Львов, откуда вы? О, Лемберг. что там новенького в Лемберге у вас. Ой, его давно так не называют. Не называют уже его? Не, ну его называют, Ну, как бы так вот, чтобы в повседневной жизни кто-то назвал Лембергом, нет. это скорее. Да нет, нет, это я, что то мне показывал, я не знаю, пиво, бутылки пива Лемберг. А, была. это есть, да, пиво есть такое. Есть такое, да, еще. А. Что быть... там новенького Лемберг? Ой, ну ладно, по Да, не, меня, меня, меня слово Лемберг никак не обижает. Да нормально все. Да, что обижаться? Это, ну, просто исторически-то так он да, назывался. Да, да, да. да. Ну, переименовывает много. Как человек был Ваня, переименовали стал. Кеша какой-нибудь. Ну, вот у нас был Днепропетровск, стал Днепр. Да, суть-то одна и та же осталась. Причем, причем про Днепропетровск, про Днепр интересно, что его переименовали именно так, как люди его называли в повседневном общении. Его давно никто не назвал Днепропетровск, все говорили, поеду в Днепр. А вот что его не переименовали? В Екатеринослав в он был. Когда. Его так никто не называет. Вообще не называют. Его называли уже много лет Днепр, в Днепре говорили. И назвали город вот ровно так, как его называют в повседневной жизни жители города. Ну, понятно. понятно. Поэтому, ну, зачем называть? Как Питер называют Питер полностью. Не вот называют... представьте себе, да, Питер. если Санкт-Петербург вдруг переименовали в Питер. Вот это вот то, что произошло с Днепром. Зачем наслав Ну в условиях войны с Россией, это очень глупо называть города перскими российскими названиями. А и, вот я не знаю, ну ладно, там с Россией они посиделись. А с языком -то чего, зачем воевать? -то? С кем? С языком? С языком. Потому что язык используется как средство, скажем так, как оружие против украинцев, и язык используется как оправдание военной агрессии. А вот смотрите, ну вот как тогда считать, что ну, большинство же все равно и сейчас украинцев разговаривать на улице. Еще всеми врагами. Что... Неправда, что большинство. Большинство, я знаю. Нет, неправда. На какие исследования вы опираетесь? На... У нас тут уже тысячи беженцев. На их. Не, ну так вам и поехали те, которые хотят говорить на русском. Это у вас очень нерепрезентативная выборка. Ну считайте так. Ну ладно. Нет, это не ну, то, что я понимаем. так считаю. В отличие от вас, я живу в Украине. А вот да, смотрите, я телемарафон этот украинский смотрю, да? Зачем? я, я не люди, смотрю. на русском разговаривает. Я И не смотрю телевидение украинского разговаривает... И том, что, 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 что это? Это передаст идет на я, я понимаю, то, я это как-то оправдывает вашу военную агрессию. Русской речи не было. Тогда это как-то оправдывает вашу военную агрессию, то, что где-то говорят на русском в Украине? Его. Ну вот что, с того, не агрессия, где -то, не что где-то... Не, у вас именно агрессия. Кто... Ну это Смотрите. вы считаете так. мы-то а мы считаем, вам... что мы пришли по просьбе на украинского кого? народа на защиту Какого? их. Какого? От кого и за? Донбасс. Две республики нас попросили. Отлично. Отлично. Что вы делаете в Запорожье? А это уже следствие нашего. А, на это уже следствие. Слушайте, следствие. А... Запорожье не навести порядок, то там опять же будут бомбить Запорожье. А, жители, а жители, сум, жители Сумской и Харьковской области просили вас? Просили, э, да. Просить. Серьезно? Слушайте, да, а да, если какие-то... очень очень начали угнетать. А, Поэтому русских. Вот в том-то и прикол. Да, да. Вот в том-то и прикол, да. что вы вначале да. обзываете людей русскими, а потом приходите их... Типа, не совершать. надо было Сум... Сум не надо было обстреливать, надо Мы было Мы бы не пришли в эти суммы Не надо было связываться с Украиной вообще. А, Так бы сотни ты. тысяч ваших мальчиков не были не бы же до сих пор с ней живы. Она с нами связалась. Зачем так она нас связала? Бы откуда, сотни пошло? Тысяч откуда? Мальчика. Вот пришли, а вы сможете... слушайте, слушайте. Не а вы, а вы не сможете вы не сможете найти хоть одно видео где говорили москаляку на Гелякут? подожди чтобы, доказ... не... чтобы доказать чтобы доказать что вы не был вся украина кричала не а можете показать раз вся украина кричала, подошел, подошел. должно быть должно быть много записей. не уходи там миллионы а нацизм-то развели, е-мое. какой нацизм? А сейчас Скучу. покажу, если ты подожди. Какой нацизм? Да покажу сейчас. Мне так нудно стоя. Ну подожди. Такие примитивные а Давайте, у вас, у вас есть. У вас есть 10 секунд, чтобы меня заинтересовать, потому что я стремительно да. тебе к вам интерес. Ну ладно, для начала вот я поймал нацистов украинских. Не, э, значит, а, а, а а москаляку, на геляку. Москаляку на геляку. Москаляку, посетила. куда тебе две минуты мне не хватит на Я же уже старик. Я да вам 10, 10 минус, секунд он. Тем более 10 секунд. Че, молодого ну, нашел? Что ж такое? Не, не можете да. найти. А вот, смотри. Сколько на Ой-ой-ой, и по всей О, давайте, Украине. Давайте, давайте я вам найду. Нацисты в России. Да, сейчас. да, да. А знаете, это у вас ты, одного, ты не можешь одного найти, а я тебе иду. миллион. Вот, смотри. А где это? Где? В Киеве где? Это не Киев, это похоже на Львов. А, это похоже а, на Львов в 40-е годы. Не, Не-не-не, покажите, покажите еще раз, покажите еще раз. Покажите еще раз последнюю. 1 января, января... Покажите января, последнюю января. картинку, пожалуйста. Да уже я переключился. Но это было это, это был очень век. похоже. Смотрите, вот, вот ваш Мельчаков воюет за, за Россию. Смотрите, вот это Тут ваш Мельчаков, который говорит «я нацист». Смотрите, да, вот он стоит, мальчаков. видите? Вот он стоит в этом nah, интервью, говорит, я нацист. А вот он сидит вместе с вашим... Да, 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 да. да. ну, это как, Один. он называется? как он называется? Лаптел Один. А вот этот же Мельчаков. Этот же вместе с вашим Аксеновым. Ты почему? Да, это Аксенов. Смотрите, нацизм. Ну, конечно. В каждой стране 20 долбоевов всегда найдется. Понимаешь? А ты да. Где тут ты? А какие же треки? Видео. Гитлера. Вот смотрите, русские нацисты. Да, иди ты нахер. Ну, что такое? У нас видео? по одному, а у вас там... Сдулись? Да, не, не сдулся. Я, у меня же вот я же знаю. Что у вас там? Что у вас там? Смотрите, я вам сейчас, я вам ну, сейчас найду одну классную фотку, да которую я. сделал лично я. Сейчас, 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 Да я знаю, как вы делаете эти фотки. Да, один москаляк. Ну, ну давайте, москаляку. Я вот я хочу москаляку найти. Так, да, это це было давно, это было в 18-м году. сыны. А, в да, вот видео недоступно, все блокируйте нафиг. Ой, слушайте, а что такое? А почему вы не сохранили себе? Да нахер мне надо, я и так знаю. Сосед сосед у, у, у меня вам у меня Смотрите. У меня соседи тут полно, они все Я вам показываю. Есть, и откуда, и Запада, смотрите. Востока. я вам показываю фотографию, О. которую я сделал лично. Я то, я смотрите. смотрите. смотрите, Адольф ну, Гитлер, Майкамф, смотрите. Адольф Гитлер, My моя борьба. Перевод с немецкого, да. с комментариями. Ну, я я и... даже не читал. Серьезно? Я в этом классе я ее даже читал. Вы Майкам читали? Да. Зачем? А что, ради интереса, почему бы не почитать-то, бляха? Так. Слушайте, может, это вы нацист? Вот я, я Гитлера а может, не киноцист? читал нацист? и читать не собираюсь. Вот и, вот и, плохо, что ты не читал, поэтому ты ничего и не знаешь. Да, все, до этого у меня А я читал. Москаляку на Грагов надо знать, их мысли надо Врагов надо знать в лицо, их мысли а знаете, надо знать и читать их пропаганду. Знаете, если долго чтобы смотреть в темноту, -то темнота в начинает смотреть в вас. Вот вы и насмотрелись, походу. Все, прощайте. Я... <свеч> я уже хоть в этой доброй шаде пишу. <свеч> да, шорс будет классный. Hello. Why what? did you came why did you came under the British flag? I prefer my native Russian language. English is not instinctive. Everyone knows English. What wow. about, what about well, wow, Turkish, but about why why don't you answer on my question? You know, when did you come under the British flag? No, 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 no. no, no, no. no, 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 no. Russian is, is not my uh, native language, so please answer on my question, why did you come under the British flag? Only Russian language, language of Dostoevsky, Ilyin, Berdyaev, Solovyov. I understand you, but it is not my native language. You're wrong. You're mistaken. Are you seriously? А то что ты не русский, не так понятно, ты малограмотный, хилый и нищий. Are you seriously? Ты не можешь быть русским. But why украинец. don't you answer on my question? Бедный украинец, ты не можешь why быть русским. Why did you come under the British flag? Please answer me. Что хочу, то и ставлю себе на заставку. Uh, okay. У нас VPN, VPN разрешен, да. I have no questions. Have you some questions for me? Мне наплевать на твои вопросы. Okay. Говори на русском языке. No. Русский великий могучий. I don't want. Слушай, а как это русский великий и могучий, когда в него, например, в украинской мове есть два слова для позначения кохания, а вас одне? у вас только одно? Украинский... Слушайте, давайте... А мова – это русское слово. Малва. Но по украинской традиции лживой стырили одну буковку. Мова это русское слово, русское, не украинское. Украинских слов вообще нет, их не существует в природе. Так называемый украинский язык состоит из, из русских слов, польских. Нищенко украинская, что тебя не слышно-то? Я не убирал тебе звук. Ты это? Отак от, от звук появився. У мене питання є. Скажіть мені, будь ласка, звідки е, українське слово. Коло", звідки українське слово коло, е, я в російській мові у вигляді кальцо, наприклад, або около? Бо в українській мові є ну, і... коло є кільце. Воно утворено від українського слова коло. Також від українського слова. слова очі окуляри. Це русско. У вашому очки. Ні. Очки. Ні, по вашому очці. А від якого слова утворено? З якого слово утворено? Ока, руске слово око. А тепер, а тепер перекладіть мені, будь ласка, російською мовою. Перекладіть мені російською мовою, будь ласка. Перекладите мне, пожалуйста, русскую мову слово ⁇ обрий ⁇,⁇ або небукрай ⁇ Так вот, э, я родом... очень, попрошу, очень попрошу беседовать со мной на украинском языке. Давайте, только одни украинские слова должны быть. У вас проблемы, э, с, э, проблемы с, с микрофоном? Есть. Звук не Ще раз кажу, це не важливо Разні... бо є запози... в будь-якій мові. Є запозичені слова в будь-якій. Давайте я хоч мові. одну я з вами. Давайте. Я з вами давайте. говорю. От я вам кажу два українських слова: слова. обрій або небокрай, обозначають одне й те саме поняття. Ну, будь ласка, ви, якщо будете говорити зі мною одночасно, ви, якщо будете говорити зі мною одночасно, ви ж не почуєте, що я вам кажу. Да я вас прошу хоч одне українське слово президент. Я, я, я вам кажу два. Об... Обрій або небу край. Не мені... Знайдіть мені, будь ласка, російський відповідник цих слів. Знайдіть мені російський відповідник цих слів. Англійською мовою це слово horizon. Ну, як російською буде хотіть. Як російську буде хою, я ж вам назвав обрій та або небукрай. букрай. Це не українське, а польське слово. Та ладно. Давайте давайте не я зараз, давайте в GPT надо. запитаю. Давайте давай я в GPT давай, закрыл, но... запитаю. GPT. Як? Як ну, польською ну, буде обрій? зараз буде обрій. В польской языке «Обрий» будет «Горизонт». Горизонт. Ну, я Горизонт вас... – русское слово. Горизонт – русское слово. <как> Вы сейчас серьезно? Абсолютно, да. Может, оно горизонт... он за было веков пять тому назад, но это русское а. слово, да. А, зараз, зараз. зараз. Живое. Он постоянно розіває. Зараз, зараз, зараз. Дута, крадучи з інших мов. Є. Дивіться. Горизонт. В українській мові нема слова горизонт, в українській є е, обрій. Горизонт або об і овид. Видно коло, видно край. Е, від давньогрецької. Те, що обмежує, ану, давайте перейдемо. В русскую мову. Давай -то. Горизонт. Буквально. Ограничивающий. Так, где же это русское слово? Это слово. Так выглядит все. У нас истерический смешочек. А знаете почему? Потому что есть такой украинский э, языковед. Фамилия Владимир Неверович. Так вот, mm. он в своих продажах сказал, что украинских слов не существует. Все, все слова заимствованы, все. Серьезно? А с какой мовы? я говорю. С какой мовы? Набирайте якой... прямо сейчас. на весь экран показывайте. Владимир Невярович. Не, обрий. С какой мовы запозичено? запетляли сразу С какой мовы запозичено, запозичено? Но, слово обрий? Скажите мне, будь ласка. Слово обрій, з якої мови запозичено. М -м? Мой малограмотний хили ніщо громадян. Я намагаюся. Дивіться. Я намагаюся подивитися горизонт. Давайте подивимось. Може, є інші слова. Може, інші мови. обрій, літературне об'єднання? Ні, немає. Дивіться. Давайте тепер пошукаємо польською. Горизонт. Давайте. Горизонт. Вітінка українська, мені це не цікаво. Ні, я не українською. Дивіться. Я відкриваю спеціально для вас польською мовою. Польський. Горизонт. Кукус, кукус. Ну, коротше, обрієм щось тут і не пахне. Може, ви зможете мені все-таки сказати, з якої мови в українську потрапило слово обрій? Говорю, ще раз повторяю. Владимир Невярович, украинский ученый. Не, Так и написал он своих трудах. Все слова в украинской, так называй, мове, которая по сути, это русское слово «молва», дайте слово молвить. Все слова заимствованы. Все. Вообще нет ни одного украинского слова. Слово обри в украинском мову. Ну, не существует українського Як... слова. не має слова Я вам кажу журства... слово обрій, це українське слово. З якої мови воно запозичено. Это слово. Я вам... В нього заклинило украинського... да. методичку, він не знає, що до цього відповісти. Ну, давайте. В яку мову, от м... я знаю слово обрій, або небокрай, або видноколо, або овид. О, не було б... З якої мови ні, ні з якої? одного. Дивіться, не дивіться, дивіться, як в нього заклинило методичку, він тупо не знає, що відповісти, і повторює одне те саме. Так, будемо Ні, я хочу я хочу дізнатися, як в українську мову потрапило слово обрій, з якої мови воно було запозичене. Я вам четвертий раз произношу. Вы не можете ви не можете довести свою правду А вы боитесь, не хотите посмотреть. Боитесь, боитесь. <рес> Владимир <рес> народ... смотрите, он украинский. Он ученый, в отличие от вас малограмотного киломаничества. Э, а давайте, давайте, давайте ще от подивимось: от, які слова є в украинской да мове. Давайте слово тоже опять давайте слова, слова, да. мова. Етимологія слово мова. Давайте пошуком. Слово мова. мова, дайте слово Мова Не молва, навряд молва. Так. Молва е... это русское слово молва. Э, е тимология, слово, слово. Знаете, что таке етимологія? Мова. Присхождение називається так. Да. Слово мова дуже давнє походження. Походить від праслов'янської мова, що означає звук, голос, слово, промова. Корінь зберігається в багатьох слов'янських мовах: польська, чеська, словенська, староцеркована. Добре, Давай давайте мов... давайте пошукаємо, давайте пошукаємо. Зараз я вийду, щоб ви це бачите. Давайте пошукаємо, давайте. як польською словом мова. Мова. Мені не здається бесідавати на цю тему. Давайте. Звісно, що вам не, не цікаво, що ви обсираєтесь тут. Польський язик. Та ви що? Ну, куди ти? Все? <рly> <рly> да. это было прекрасно. Вы видели, как у него законовая методичка? Ну, добре. Припустимо, ты правый. Давай. Слово «обрий». Та? В польській запозичене, в, в російській запозичене з грецької, у нас свої власні. Я вже забув сказати, що у нас місяці свої власні і так далі. З якої мови запозичене, все. Він включив русського язику, українського язика нету, От хтось сказав, і все, в нього заклинило. і він не знає, що на це відповісти. Боже, це буде прекрасний шорт. Сука, знову ці блядь, мови. Ну це, це англійську знає. Ой, мене дуже допомагає. Ой, та й таке, може ще походити. Зараз <звы> спробую показати. Потом будут сказать, что это интимные части, никто показывает. Ты